Это было неожиданно. 24 февраля. Впервые обстреляли больницу, а я находился в квартире. Первый раз, когда начали бомбить уже Улидар. И уже первый дом уже повредили. А на 13 марта я еще был в своей, в своей квартире. И попала мой дом. Но я еще месяц находился в квартире, месяц. А потом уже так начали стрелять, что-то невозможно было, уже падала и плитка на меня вся падала, и я ушел в подвал. Там было 640 человек. Друг возле друга лежали. И я там находился 9 месяцев. Боялся куда-то ехать. Квартира еще была целая. Я ходил там, у меня продукты все были там, я поэтому мог питаться более-менее еще. А так у нас в подвале хлеба не было, даже неделю вообще не было есть ничего. Приходилось выходить на улицу, потому что дрова нужно было что-то готовить. Поэтому каждый день надо было заниматься дровами. Ну и в магазин за хлебом ходить, потому что почти ничего не было есть. И я вышел уже, ходил домой, а там попал снаряд. Но я хорошо хоть еще успел выйти. Это меня первый раз ранило. А потом через месяц второй раз уже я шел в магазин, и меня там уже мина возле меня взорвалась. Я лежал, кровью стекал. Ну хорошо, что там еще в подвалы шли вместе, мы шли. Но ну, их ранило первого человека, его колено, и сзади просто в грудь у него просто осколок прошел. Я шел второй, у меня ногу сразу кост перебила, я упал. Третья шла его жена, два метра сзади меня, и ее убила. Осколок прямо в сердце попал, прямо убила. И мы начали ползти, там рядом был дом, потому что опять начали по нам стрелять. Мы еле доползли и тащили жену его, она уже подъезда тащили. И потом он пошел в подвал, ребят позвал, там, которые в подвале были. Они на сивках меня забрали и вызвали военных. Скоро приехала, забрала меня с Курахова. Я там находился три недели в больнице. После выписки на три дня вернулся опять в подвал потому что мне надо было вещи забрать, это так неожиданно все было. И потом перевозчика нанял и уехал, чтобы подальше тихо, чтобы было подальше отсюда. А когда я в Киев приехал, уже в больнице, там поликлиники уже, они там уже обнаружили, что там уже действительно и нужна была операция сшивать репону левого уха. Поранение левой гомилки, там все повреждено, у меня мышцы, вены. І осколки до сих пор. Вони не можуть злікати, тому що там слишком мелкі і много їх, тому не можуть Прочитав в інтернеті. Я документи все зібрав. І от мені і от, дякую, що Він отримав травму мінно-вибухову вогнепально-осколкове поранення, лівої гомілки. Хороші процедури тут прохожу. Приймав мінеральний, термальний басейн, грязні, бальнеологічні процедури. Соляну кімнату, також психотерапевта у нас проходив. Там його покращився, а він дуже задоволений. Дякую за фонду Ріната Хміта і йому влічення, що дали мені потілку на 12 днів. У мене квартира теж вся згоріла. Там дача 3 кілометри була, розбили, згоріла, машина згоріла, гараж мой розбили. Ну, коротше, нічого в мене. І ще два рази ранений. Живий залишився, хоч і ранений, але живий. Еще могу ходить, хоть больно мне, но могу ходить. Когда война закончится, начнется восстановление, и моего здоровья страны начнется, надеемся на лучшее.